Здравствуйте, уважаемые обманутые дольщики. Сегодня у нас 19 марта 2014 года. К вам обращается Маляков Игорь Юрьевич, депутат Государства Совета Чувашской Республики, член Центрального Совета Политической Партии «Справедливая Россия». Сегодня вот я продолжаю вам чтение тех документов, которые принесли мне посетители. Значит, и в соответствии с этими документами, а речь идет здесь о Финской долине, я сейчас сделал соответствующие запросы. И вот, значит, это заявление, которое мне принесли люди, пострадавшие на Финской долине, значит, гласит о том, что в действиях руководства Волга Строй Девелопмент, Волга Строй Риэлти имеются признаки уголовно наказуемых деяний. В момент заключения предварительных договоров и принятие от дольщиков денежных средств руководство указанных фирм не намеревалось исполнять условия договоров и имело прямой умысел исключительно на изъятие денежных средств. Второе. Этим можно объяснить тот факт, что до настоящего времени ООО устройство не представило в управлении Федеральной регистрированной службы России ПЧР документов для государственной регистрации договоров долевого строительства, это невыгодно застройщику, так как в этом случае дольщики в какой-то мере окажутся под защитой федерального закона об участии в древом строительстве на квартирных домов и иных объектов недвижимости. Этим же можно объяснить тот факт, что Волга Строй Девелопмент не принимает никаких мер по урегулированию вопросов, связанных с с поступившими в арбитражный суд ЧЕР заявлением о признании застройщика ООО Волгострой несостоятельным банкротом, потому что признание его банкротом в первую очередь выгодно самой ОАО Волгострой Групп. Действий действия застройщика противоречат заключенным участниками долевого строительства договора. О Волгострой ДМЛ в одностороннем порядке не выполняет свои обязательства, грубо нарушаются наши гражданские права. И самое главное, до настоящего времени правоохранительными органами Чувашской Республики не проведена детальная проверка и нам то есть имеется в виду обман дольщики, в отличие от дольщиков, заключивших договора с еще одним дочерним предприятием Волгостройгруппу «Сарек», недавно исчерпывающий ответ. На какие цели из расходной у и у денежные средства, полученные в течение 2008 года от участников долевого строительства на Финской долине? Я хочу сказать, что до сих пор, так сказать, они вот эти вот потоки финансовые, куда ушли деньги, не выяснены. Но вот здесь, обратившись ко мне, граждане полагают, что наши деньги используемы застройщиком в другой своей коммерческой деятельности. И вот они просят особо обратить внимание на что. Своевременно принять решение по результатам проверки настоящего заявления обеспечат наши конституционные права. Бездействие правоохранительных органов, несомненно, повлечет в нарушение государственных интересов, а именно сокрытие следов возможного преступления, имущества добытого незаконным путем, продолжение массового нарушения конституционных прав граждан со стороны лиц, причастных к деятельности ООО «Волгострой и ООО «Волгострой Реалти». Письменный ответ на, на наше коллективное обращение, значит, вот они здесь просят прислать по указанному адресу, и к заявлению прилагается пока не полный реестр подписей обманутых участников долевого строительства по Финской долине. Вот таким образом значит, этот список у меня есть, и я сейчас с ним работаю. Благодарю.